Спасибо. Доброе утро, уважаемый Владимир Геннадьевич. Доброе утро, дорогие друзья, журналисты, коллеги. Я рад приветствовать вас на этом форуме «Вся Россия». И очень рад, что сегодня в рамках этого грандиозного, самого, как вот председатель Союза журналистов мне сейчас сказал, самого представительного за последние годы форума журналистского сообщества страны, у нас открывается День национальных СМИ. Россия огромная страна, самая большая страна в мире. И, конечно же, то многообразие народов, а нас в нашей стране свыше 190 народов живет, оно дает мощь и то соцветие разных культур, разных взглядов, разных мировоззрений, разных цивилизаций на самом деле, которое делает нашу страну великой и могучей. Я очень рад, что в прошлом году как раз наши журналисты якутские выступили с инициативой о проведении конкурса по национальным СМИ. В этом году в этом конкурсе приняло участие 69 печатных изданий на 20 языках из 19 регионов. Это прекрасные цифры. Они говорят о том, что, конечно же, востребованность национальных СМИ в нашей стране, она очень большая. Я хочу сказать, что Якутия тоже очень многонациональный регион. У нас 153 народа живет в республике Саха-Якутия. И живут они в мире и согласии. Мы идем вперед в рамках единой нашей великой страны, российской державы. Многие годы мы вместе с нашими национальными СМИ, в первую очередь с медиагруппой «Сетим», делали очень много для популяризации нашего и якутского языка, наших национальных СМИ, в том числе и через механизмы государственной, муниципальной поддержки, через популяризацию национальной культуры. И в рамках вот этой популяризации оказалось, что мы делаем очень большое дело по сплочению в целом нашего общества. Я 6 лет возглавлял город Якутск как глава муниципалитета, и в рамках нашего праздника Сеха Туймада мы на самом деле вот с Сетимом проводили ряд таких, вроде бы казалось, немножко отвлеченных вещей, как установление рекордов Гиннесса по самому массовому хороводу, танец осохой, по самому массовому исполнению игры на хамусе. В них принимало участие десятки тысяч человек. У нас установлено 4 рекорда Гиннесса. Но в результате этого мы заметили, что и представители наших других народов, которые живут в Якутске, они вовлекаются во все это. Вот последний конкурс по национальному костюму, я помню до сих пор, когда с утра я был на прямом эфире, мне в прямой эфир звонили представители нашей ингушской общины и говорили: Айсен Сергеевич, мы придем на ваш праздник, это праздник наш, родной праздник, мы очень любим Якутию, якутский народ, мы даже в знак уважения к вам придем в якутской одежде, но можно мы кинжалы все-таки свои принесем, ингушские, так, кавказские. Вот. И вот этот праздник сегодня, наш Сех Туймад, он в результате сегодня превратился в праздник всего города. Это самый крупный национальный праздник на территории всей нашей страны. 190 тысяч человек в этом году его посетило. Я, пользуясь случаем, с удовольствием вас всех туда приглашаю в следующем году. Последняя суббота, воскресенье июня. Вот. У нас дата этого праздника никогда не меняется. Я очень рад, что сегодня мы подпишем соглашение с Союзом журналистов России. Я считаю, что средства массовой информации, как та, на самом деле, незримая сила, которая должна помогать, с одной стороны, власти, с другой стороны, она, конечно, должна подстегивать власти работать лучше в интересах всего нашего гражданского общества. И сотрудничество Республики Саха-Якутия и Союза журналистов России, я уверен, что подаст новый пример вот таких взаимоотношений как раз власти и средств массовой информации в новом формате. Я уверен, что все у нас получится. Еще раз с удовольствием вас всех поздравляю. Ну и, пользуясь случаем, приглашаю, вот еще раз говорю, и на наши другие праздники. У нас их много. 1 декабря будет праздник «Зима начинается с Якутии». Дед Мороз оттуда повезет уже холод по всей нашей стране. Вот. Есть и другие разные мероприятия. Якутия сегодня самый, наверное, развивающийся, динамичный регион, но если не России, то Дальнего Востока точно. Поэтому всегда мы рады гостям, рады показать, что у нас есть хорошее. Мы делимся и теми проблемами, которые у нас есть. Они во многом идентичны тем же, что есть и у других регионов. И я уверен, что мы вместе сможем все преодолеть и сделать все, чтобы наша страна развивалась и шла вперед. Спасибо. Начинается церемония подписания соглашения
о взаимовыгодном сотрудничестве между самой большой общественной организацией Российской Федерации Союзом журналистов России и самым большим регионом Российской Федерации Республикой Саха-Якутия. Дорогие друзья, поздравляю! Сегодня что очень много происходит впервые. Впервые между Союзом журналистов России и Якутии, регионом Российской Федерации, подписывается аналогичное соглашение. Впервые сегодня будет проводиться День национальности в рамках нашего форума. Дорогие друзья, пусть таких починок и начинаний будет больше. Ну и что хочется сказать, конечно, сегодня Арсений Сергеевич, это практически первая такая обширная встреча нашего главы региона с журналистским сообществом. Хочу вам напомнить, что 9 сентября более 70% пришедших на избирательные участки избирателей нашей республики отдали голоса за Арсения Сергеевича Николаева. Это, конечно, очень большое достижение. Мы очень дорожим тем миром и согласием, которое сегодня есть в нашей республике Саха-Якутия. И, конечно же, видя вас сегодня, дорогие коллеги, какой большой интерес вызвало наше сегодняшнее мероприятие. Ну и, конечно, видим, что здесь присутствуют представители очень многих национальных СМИ. Это только радует, потому что вместе мы сила, вместе мы преодолеем многие проблемы, которые сегодня в рамках Дня национальности готовы обсудить. Я сейчас вас ознакомлю с планом сегодняшнего дня. Скоро начнется пресс-конференция главы Якутии Арсения Сергеевича Николаева. Можете задать вопросы интересующие. И, конечно же, я надеюсь на ваше активное участие. В 12 часов, в 12:30 здесь начнется церемония награждения победителей первого всероссийского конкурса «5 лучших этнических СМИ Российской Федерации». Далее, после обеда, мы продолжим свою работу. В 15:00 здесь начнется презентация национальных СМИ. Наши коллеги уже подготовили для вас очень интересные мероприятия, дегустация, музыкальные номера, очень активное интерактивное общение. И в 16:30 мы продолжим работу на круглом столе под большим вопросом, который сегодня интересует каждое средство массовой информации, которое выходит на бумажных носителях. Есть ли жизнь без бумаги? Так называется тема нашего круглого стола. Кроме этого, я не могу не проанонсировать, что в 12:30 после церемонии награждения состоится торжественная передача эстафеты проведения всероссийского конкурса «5 лучших этнических СМИ Российской Федерации. Республика Башкортостан». Нам сегодня Борис Николаевич, руководитель агентства по делам печати. Он в торжественной обстановке примет эту эстафету. Но сейчас, дорогие друзья, я думаю, что мы начнем работу дальнейшую. И это будет что? Это будет пресс-конференция с главой Республики Саха-Якутия. И тема нашей пресс-конференции – это Якутия, драйверы цифрового развития Дальнего Востока. И я думаю, что первый вопрос мы позволим задать председателю Союза журналистов России Владимиру Вячеславовичу. Уважаемый Александр Сергеевич, почти сразу после вступления в должность главы республики вы объявили о программе, цифровой программе. Не могли бы более подробно об этом рассказать? Спасибо. Ну, на эту тему, конечно, можно говорить очень долго. Я постараюсь вкратце рассказать. На самом деле, вот коллегам из других регионов, наверное, будет очень, ну, если не удивительно, то будет очень так интересно узнать, что на самом деле сегодня центр цифровизации, центр развития IT на Дальнем Востоке – это далеко не Владивосток, это далеко не Хабаровск, это город Якутск, это Республика Саха-Якутия. Сегодня мы обладаем на самом деле уникальными компетенциями в части реализации стартапов цифровых. У нас есть уже компании, которые работают даже не на российском, а уже на мировом рынке. И мы очень надеемся, вот я, по крайней мере, перед владельцами этих компаний ставлю такую задачу, если можно так сказать, да, чтобы в течение 5 лет все-таки у нас появились в IT-индустрии Республики Саха-Якутия компании-единороги, то есть компании, капитализация которых превысит $1 миллиард.
У нас две компании есть явные претенденты на это. Это компания СНЭТ со своим приложением мобильного такси InDriver. Это компания Майтона, которая производит игры для айпадов. И сегодня уже несколько ее игр входят в топ-20 самых продаваемых игр для айпадов на рынке Соединенных Штатов Америки. Вот это две такие компании есть, но за ними уже мы видим, что есть несколько еще компаний, которые реально могут претендовать на то, что их капитализация в ближайшие годы составит уже миллиарды рублей. Так? Далее мы в рамках поддержки вот этой всей индустрии в этом году уже открываем IT-парк. У нас с 2011 года успешно работал технопарк Якутия, он и сейчас будет продолжать работать. Но для того, чтобы все-таки вычленить вот IT-направление, его более серьезно поддержать, мы открываем в городе Якутске IT-парк. Он откроется до конца года. Сейчас уже все помещения нам Северо-Восточным федеральным университетом переданы благодаря решению федерального правительства. И в рамках него вот этот IT-парк будет открыт. Там на нескольких тысячах квадратных метров будут работать как раз компании, в первую очередь молодые компании, которые занимаются этой отраслью. В дальнейшем мы планируем, что уже в этом году мы все-таки сможем выйти на ряд соглашений и в городе, не только в городе Якутске, но и в других регионах нашей республики, в частности вот в Мирнинском районе у нас могут появиться новые дата-центры. Ряд инвесторов зарубежных проявляет очень большой интерес к нашей территории из-за того, что у нас зимний период, большие минусовые температуры, и можно как раз для естественного охлаждения, для охлаждения употреблять не кондиционеры очень мощные, на которые идет огромная трата электричества, а как раз естественный холод. Минус 50 это все-таки минус 50. Да? Вот я буквально несколько дней назад был в Японии, где мы встречались с очень крупными финансовыми структурами, которые готовы финансировать строительство дата-центров в своих целях. То есть для японских и Юго-Восточной Азии ряда компаний. Далее мы, конечно же, сегодня очень активно занимаемся цифровизацией республики в части проведения оптоволокна. И здесь мы очень плотно работаем с Ростелекомом. Последние месяцы Ростелеком очень активно идет по республике. В ближайшие месяцы мы полностью должны закрыть Вилюйскую зону, где проживает значительное количество людей, и оптоволокна еще не было. Ну и в дальнейшем уже будем покрывать уже не только районные центры, но и уже вплоть до маленьких деревень. И у нас как раз с Министерством цифровизации республики есть проект по цифровому селу. То есть полностью, чтобы все село мы как раз сделать цифровым, начиная от банковского обслуживания, заканчивая уже вопросами предоставления тех или иных услуг в муниципальных, государственных цифровом виде. Конечно же, говоря про цифровизацию, я все-таки хочу упомянуть о одной проблеме, которая, наверное, для СМИ будет очень интересна. Это все-таки доступ к цифровому телевидению региональных телеканалов. Сегодня эта проблема в нашей стране есть, от нее не надо отмахиваться. Вот сегодня, например, в Якутии есть у нас 3 национальных канала: НВК Саха, Якутия-24 и Мамонт, государственные телеканалы, которые сегодня уже совместно с нашим государственным унитарным предприятием ТЦТР, Технический центр телевидения и радиовещания, могут начать вещать цифры. Но из-за того, что вот как раз у нас вопрос ни по 3-му мультиплексу окончательно не определенный доступ туда регионального телевидения, не дается лицензия, например, региональным структурам, а выдана только по всей стране РТРСу. У нас этот вопрос зависает, и с 1 января 2019 года у нас наши федеральные телеканалы будут вещать только в цифре, а наши национальные каналы будут вещать в аналоге. Причем, что мы вынуждены будем, мы на самом деле все делаем в цифре, но уже на последней миле нам приходится опять это все ставить на аналог. В многих регионах будет останется аналоговое вещание. Останется, но это же неудобно. Я как потребитель, почему я вот смотрю Россия-24, например, в цифре, потом я хочу посмотреть Якутия-24, узнать новости, что у нас в Якутии творится. Я должен переключать цифры на аналог. Так? Ну это же по меньшей мере неудобно. Так? И я могу честно сказать, как потребитель, что я вот поставлю на цифру, так оно так и будет стоять.
а национальные телеканалы будут терять свою аудиторию. Это на самом деле подход не очень верный. Я считаю, что надо все-таки нам здесь и властям национальных субъектов, и, может быть, и Союзу журналистов, вообще всем СМИ, да, в этой части все-таки более работу проводить, чтобы решение принималось быстрее. Чтобы не тянули там не до 21 года, как нам сейчас говорят, а уже пускай в 2019 году будет решение принято, и нас там, третий мультиплекс, мы не возражаем. Вот. Но должна быть ясность. А то сейчас, на самом деле, и коллективы творческие все подвешены, и, главное, зрителям, еще раз говорю, зрителям просто это не очень удобно. Это, учитывая, вот еще раз говорю, многонациональность нашей страны, ее многообразие, желание многих, в том числе внешних сил, раскачать ситуацию в стране, да, вот я считаю, что не надо лишний повод для этого давать. Вот. Вкратце вот так. Республика Татарстан, главный редактор газеты «Казанские ведомости» Якупова Венера. Я неплохо знакома с якутскими коллегами. Хочу сказать, что в вашем регионе созданы неплохие условия для частного издательского бизнеса. С большим удовольствием ознакомились мы здесь с презентацией газеты «Якутск вечерний». И вообще это удивительное просто явление на фоне российской региональной журналистики. Хотела бы задать вам вопрос. Какие условия будут созданы для частного издательского бизнеса и для того, чтобы печатные газеты занимали достойное место в союзе с цифровыми технологиями? Спасибо за вопрос. В Якутии традиционно частные СМИ, негосударственные СМИ, они были всегда распространены. Я не думаю, что нужно принимать сейчас каких-то специальных решений в их поддержку. Они, на самом деле, в принципе, чувствуют себя неплохо. Тот же Якутск вечерний. Так? Вот. Я уверен, что вот именно политика государства направлена на то, что на открытость, на информирование, на невмешательство в дела СМИ, так, как государственных, так и негосударственных, как раз будет способствовать и дальнейшему развитию в целом средств массовой информации, и в рамках нее, конечно, и печатных СМИ. Потому что, мое убеждение, что наряду с тем, что ряд печатных СМИ, конечно, будет больше и больше уходить в цифру, и это веление времени, так, но все равно потребность печатных СМИ, она, конечно же, будет сохраняться. И эту потребность надо удовлетворять. Город Томск, главный редактор газеты «Томские новости», представитель Союза журналистов Томска. Александр Сергеевич, разрешите мне немножечко расширить тематику пресс-конференции. И сразу несколько после вот этого общения можно попросить 10 минут, чтобы углубиться в ту тему, по которой задам один вопрос. Тема такая. Каким образом проект «Сила Сибири» влияет, сказывается на социально-экономическое развитие республики? Спасибо. На самом деле, конечно, вопросы можно задавать любые, не только про цифровизацию, я сразу обозначу. Да? Что касается «Силы Сибири», конечно же, это грандиозный проект мирового уровня, который сегодня реализуется на территории республики силами «Газпрома». Вы знаете, я свои ощущения расскажу. 10 лет назад я до вступления в должность главы Республики Саха-Якутия последний раз побывал как раз в Западной Якутии, там, где у нас расположены нефтегазовые месторождения. В то время работы активно шли только на Талаканском месторождении, которое осваивал Сургутнефтегаз, начинал рассваивать. И я от Мирного, точнее от Талакана до Мирного, там на вертолете часа 2 надо лететь. Мы взлетели, и Талакан был более-менее освещен, и до Мирного ни одного светлого пятна не было. Мы ночью летели, и мы этой ночью так и пролетели. И Мирный появился как такое светлое пятно. В этом году я уже несколько раз был в Западной Якутии на наших месторождениях. В сентябре мне тоже пришлось после Дня нефтяника, газовика, достаточно поздно взлететь, и мы от Талакана как раз пошли тем же маршрутом до Мирного. И вы знаете, эти все 2 часа подо мной было уже море огней, электрических огней, то есть активно идет освоение газовых месторождений, нефтяных месторождений, уже построено и работают ряд промыслов, очень крупных причем. И сегодня на территории Западной Якутии уже добывается порядка 12 миллионов тонн нефти. В скором времени мы выйдем на 15 миллионов тонн нефти. А газ с «Силы Сибири» в следующем конце 2019 года будет подан в трубу магистральную и пойдет уже на экспорт. Мы очень
надеемся, что после того, как «Сила Сибири» заработает, конечно же, налоговые отчисления в бюджет республики достаточно серьезно вырастут. Несмотря на то, что сегодня этот проект имеет ряд льгот, и федеральных, и региональных, вместе с тем даже вот по пониженной налоговой ставке у нас уже будут достаточно серьезные отчисления. После того, как уже налоговые отчисления, я надеюсь, там лет через 5-7 уже они должны быть полностью выплачиваться налоги, так, то, конечно же, бюджет республики почувствует на себя это очень ощутимо. Вот. И, конечно же, мы в рамках уже сегодня работы «Газпрома» на территории Республики Саха-Якутия заключили уже договор о социально-экономическом развитии, участии его в социально-экономическом развитии республики и районов. Мы его сейчас еще переподписываем, и у нас ряд социальных объектов, в первую очередь спортивных, оздоровительных комплексов крупных, они уже некоторые построены, некоторые будут еще строиться на территории Якутии. Ну, вкратце вот так. Спасибо. Республика Башкортостан, Галина Шмухаметова, главный редактор газеты «Уфимские ведомости», журнала «Уфа». Ваше вступительное слово, господин Айсен Николаев, Айсен Сергеевич, говорит о том, что пришел руководитель региона нового формата, нового видения. Это очень радует. И вот та заявка о сотрудничестве предполагает выход журналистов на новые горизонты. То, что сегодня уже коллеги сказали, состоится передача, эстафета конкурса журналистского от Республики Якутия к Республике Башкортостан, тоже, в общем-то, предполагает новые возможности. Скажите, пожалуйста, как вы смотрите на вот эти горизонтальные связи с регионами? Традиционно нефтяники Башкортостана приходили в Сибирь, в том числе в регионы Якутии, и долгие годы, вот в советский период, были налажены хорошие связи. Как вам смотрятся эти перспективы и насколько востребованы могли бы быть здесь средства массовой информации? Благодарю вас. Спасибо. Я вообще, конечно, за то, чтобы регионы нашей страны больше общались между собой. К сожалению, мы некоторые зарубежные страны знаем лучше, чем наши регионы. Вот это, на самом деле, конечно, не очень хорошо. Мы должны свою страну знать лучше. А как ее узнать, и как не через средства массовой информации, которые в наших регионах есть. Через телевидение, через газеты, журналы. Поэтому надо активнее общаться, активнее дружить, обмениваться связями, писать друг о друге. Так? И я уверен, что в этом случае, конечно, это в первую очередь важно нашей стране в целом. Поэтому в этом отношении я считаю, что вот то соглашение, которое мы сегодня подписали, этому тоже поможет. Я хотел сказать, что у нас как раз площадка служит такому общению. Недаром форум называется «Вся Россия». Следующий вопрос. Добрый день, или у нас, как там многие говорят, Миндет, да? Миндет означает пожелание здравия всем, прежде всего нашим братьям якутам, господину Арсению Николаевичу. Я представляю Калмыкию, меня зовут Санал Шавалиев, председатель Союза журналистов Калмыкии. Я привез вам официальное приглашение на наш очередной, наверное, уже в следующем году, третий международный форум «Национальная пресса сегодня». Первый форум прошел у нас в прошлом году, и для нас, всех участников этого международного форума «Национальная пресса сегодня» было откровением, таким большим открытием, когда к нам приехали поддержать наши коллеги из Якутии. И Мария Николаевна Христофоровна здесь присутствует, она на этом форуме действительно закрепила, потому что пришла радостная весть о создании Ассоциации национальных СМИ. Я поддерживаю всегда все начинания своих коллег из национальных республик. Поэтому, Арсений Николаевич, хочу вам вручить вот калмыцкий белый ходак, пожеланием, наверное, прежде всего белой дороги во всех ваших начинаниях, служения на благо многонационального народа Якутии, и пригласить к нам на форум Калмыкии города Элиста на следующий год, август-сентябрь. Спасибо большое. Коллеги, у кого следующий вопрос?
поднимайте руки. Национальная газета Республики Саха-Якутия, Саха-Якутия. Я от двух газет сразу хочу задать вопрос. Здесь со мной рядом сидит коллега из российской газеты, и она мне сообщила, что здесь в Сочи, в таком хороших климатических условиях, принято рассуждать об Арктике. Ну так получается здесь. Трудно, конечно, представить, находясь у Черного моря, что люди в Арктике живут в суровых климатических условиях. Республика Якутия – это практически вся территория Арктики. Президент Российской Федерации уделяет большое значение развитию Арктики в последнее время. Руководители Республики Саха-Якутия сейчас добиваются того, чтобы признать 8 районов полосов Республики Арктической зоны. У меня два вопроса. Один вопрос связан с тем, что если перспективы цифровизации, прихода интернета в арктические области республики, и, соответственно, и вытекающий из этого вопрос, каким образом, для чего делается такое поступательное движение включения 8 регионов республики в состав арктической зоны. Спасибо, Алексей Сергеевич. Ну, этот вопрос ты, конечно, и в Якутске мог задать, да? Вот, я все-таки хочу вкратце что сказать, что, конечно же, Якутия – это самый суровый регион в мире, на планете, где живет человек. Вот мы сегодня находимся здесь, у нас плюс 24, в Якутске сегодня там минус 3, минус 5 ночью было так, а на северах уже минус 15, снег лежит полным, там люди уже вот по пояс снег ходят. Вот. И, конечно же, огромная территория Арктики, которая у нас наличествует, требует очень серьезного внимания со стороны и федеральных органов власти, и республиканских органов власти. Я в своей речи при вступлении в должность главы Республики Саха-Якутия 27 сентября сказал, что Арктика – это будущее Якутии. И, конечно, мы ею должны заниматься. К сожалению, раньше у нас это все было больше декларативно, так сейчас пора уже переходить к конкретным делам. Я очень рад, что сегодня руководство страны начинает серьезно уже вкладываться в развитие Арктики. У нас очень серьезное будет вложение в инфраструктуру ТИКСИ, нашего опорного пункта в арктической зоне, да и в другие тоже наши территории арктические есть серьезные планы как по промышленному развитию, так и по социальной, транспортной инфраструктуре, которые, конечно, необходимо там решать. Что касается 8 районов, конечно же, мы за то, чтобы они были включены, и мы будем этого добиваться, потому что на самом деле это нонсенс, когда самая холодная точка, которая существует на нашей планете, например, вот Аймяконский район, да, где температура зимой достигает минус 71,2 градуса. Коллеги, это не арктическая зона, она не включена. Вот, ну, вот нонсенс, но это так. Вот, и, конечно же, вот такие вопросы, я считаю, что упущение надо решить и решить правильно. Журнал «Маргарита», Республика Татарстан, Субъект Дальшего. Без родного языка нет будущего национальных средств массовой информации, нет будущего литературы, театра, искусства. Во-первых, это была отличная идея о создании ассоциации национальности, мы очень благодарны. Но у меня вопрос связан прежде всего с сохранением родного языка. В прошлом году по стране прокатилась языковая волна, которая чуть не превратилась в огромный языковой кризис. Как у вас осуществляется политика в части сохранения национальных школ? Сократилось ли их количество? И следующий вопрос, не наблюдается ли у вас тенденция из-за того, что ЕГЭ у нас на русском языке, лучшие умы из ваших крупных городов уезжают в столицу или даже за границу? Спасибо. Конечно же, вопрос преподавания на родном языке – это крайне важный, крайне щепетильный вопрос. И недаром вот как раз очень серьезное обсуждение получил вот этот федеральный закон, который был принят в этом году. В нашей республике на самом деле никогда не было ситуации, когда считали, что, например, национальные языки надо сокращать, их уменьшать. У нас, наоборот, всегда была
проблема абсолютно противоположная, что люди хотели учиться на своем родном языке, а государство не могло их это обеспечить. Вот когда я в город Якутск был избран главой в 2012 году, эта проблема была номер 2. После проблемы детских садов, проблемой номер 2 была проблема как раз обучения людей на родном якутском языке, детей в детских садах и в школах. Мы в 2012 году тогда приняли программу развития данного направления с 2012 по 2016 год. Мы ее полностью выполнили. И сегодня вот этой острой проблемы уже нет. То есть если ребенок хочет учиться на якутском языке, то он эту возможность имеет. Более того, мы сейчас будем принимать такую же программу по городу Якутску, там, где вот эта проблема есть, еще на следующий период, еще на 5-летие. Поэтому хочу сказать, что вот еще раз говорю, что у нас в Якутии нет такой проблемы, что люди не хотят учиться на родном языке. У нас, наоборот, проблема абсолютно другая, что люди хотят, но не до конца государство это обеспечивало. Сейчас эта проблема в целом решена, хотя еще не до конца. Еще все равно потребность неудовлетворенная, она еще есть в первую очередь в школах. В детских садах там ее полностью решили. Поэтому эта политика будет продолжаться. И еще раз говорю, если человек хочет учиться на родном языке, он эту возможность должен получить. Это вот мое мнение, которое мы будем обязательно придерживаться. Что касается того, что иди на русском языке, из-за этого люди уезжают, ну вы знаете, люди будут уезжать, даже если ЕГЭ будет на татарском, на якутском и так далее, это не имеет значения. Главное, чтобы качество жизни в наших регионах было высоким, и тогда люди будут не то что не уезжать, люди будут, наоборот, приезжать туда. Поэтому вот моя главная задача, вот я об этом во время выборной кампании достаточно много говорил, чтобы люди в Якутии жили богато и счастливо. Тогда никто уезжать не будет. Спасибо. Ну, я продолжу эту тему, собственно говоря. Вот демографический вопрос, он стоит актуально на всей территории России. Вот как обстоит это сохранение малых народов, проживающих на территории Якутии? И вот в связи с все более устойчивым мнением, что Китай все более и более проникает на территорию России, ну скажите, китайцы, если они не боятся холодов в Якутии, проникают ли они к вам и какова доля соотношения? Спасибо. Что касается демографической проблемы, конечно же, она и нас не обходит стороной. Мы видим вот по анализу демографии, что в последние годы мы в маленьком плюсе исключительно за счет города Якутска, где на самом деле очень молодое население, средний возраст жителей города Якутска меньше 30 лет уже. Так, и благодаря этому рождаемость высокая, и она компенсирует те потери, которые и у нас есть по другой, в остальных частях. У нас сельское население, которое всегда было традиционно, было много детей, оно сегодня уже мы видим, что оно уже начинает стареть, и все-таки количество рожденных детей там уже гораздо меньше, нежели чем было еще 5 лет назад. Мы уверены, что тот комплекс мер, который сегодня будет реализовываться в рамках, в том числе, майского указа Владимира Владимировича Путина, других решений, которые есть и на федеральном, и на республиканском уровне, все-таки позволят нам эту проблему сгладить, так, и все-таки, чтобы демографический рост, естественно, скажем так, превышение рождаемости на смертность все-таки в нашей республике дальше сохранялось. Естественно, демографический такой рост. Это же касается и наших малочисленных народов Севера. Мы по ним ведем очень такую целенаправленную государственную политику, в том числе у нас отдельно создан Государственный комитет по делам Арктики. И в этом году я создал Министерство внешних связей и по делам народов, которое тоже одной из таких основных задач будет ставить работу как раз по сохранению и развитию наших коренных малочисленных народов Севера. Что касается китайцев, для Якутии эта тема абсолютно не актуальна. Китайцев у нас мало, исчезающе мало, так сказать, в процентном отношении. Для нас, конечно же, я сейчас вижу гораздо большую такую, не опасность, она определенная проблема, это все-таки наши мигранты с ближнего зарубежья, в первую очередь из Киргизии, которых их, например, много, их несколько десятков тысяч, которые уже живут на территории республики, занимают достаточно большую нишу. И, конечно, есть определенные вопросы. Но я думаю, что как раз в рамках взаимодействия между
диаспорами национальными и нашими министерствами в рамках проводимой нашей политики в общем целом республики, направлены в первую очередь, с одной стороны, на толерантность, в другую очередь на уважение к культуре и традициям наших коренных народов, в первую очередь якутского, русского народа. Мы думаем, что вот и эту проблему мы сможем, как бы ее не усугублять, а сможем ее спокойно решить в рамках сегодняшнего уже действующих наших лет. 20 лет. Наша творческая группа представителей журналистов сняла два фильма, один фильм называется «Тропа Ивана Рыкина» и второй автобиографический «Наковлевский Дмитрий Юрьевич Яшвили». Мы знаем, что этот фильм вам рассказывал, что Иван Юрьевич вошел в мир, и здесь журналист Красноярского края подарил вам логиста с этим фильмом. Приглашаем в Красноярск. Тем более, что в марте у нас будет очень знаменательное событие — Универсиада 2019. Спасибо. Ну, глава Республики Саха-Якутия по определению должен быть фанатом вольной борьбы, так что... Коллеги, я хотел еще сказать, вот у нас сейчас как раз микрофон взяла Маргарита Лянги, она вчера провела, мы вместе вот общались как раз на тему национальных СМИ, и это конкурс «Миротворец», и она «Золотое перо России», и еще член президентского совета по национальным СМИ. Маргарита, пожалуйста. Спасибо большое. И как раз в прошлом году мы проводили с «Миротворец» Дальний Восток и Якутский. Познакомились с якутской очень интересной прессой, журналистами и увидели в том числе проблемы. Якутия многонациональная республика, и вы уже упоминали не раз коренные малочисленные у вас есть народы Республики Якутия. У них тоже есть СМИ. И есть национальные СМИ, есть проблема присутствия межэтнической тематики в больших так называемых общих СМИ. Так вот у меня вопрос, будет ли у вас какая-то программа, которая поможет национальным СМИ и СМИ коренных народов перейти вот в тот самый цифровой век, о котором мы все так много говорим, потому что они явно застряли в прошлом веке за всеми своими форматами и могут там, в общем-то, и остаться. Первый вопрос. И второй, будет ли какой-то проект, который бы рассказывал о многонациональности Якутии, не только о титульном народе, не только о коренных народах, но и о мультинациональности, об истории освоения многонационального края. Именно вот с этой точки зрения, что нынешнее богатство Якутии, оно формировалось все-таки общими усилиями разных народов. Будет ли какой-то специальный проект, который будет финансироваться именно в СМИ? Спасибо. Что касается наших коренных малочисленного севера, сохранения их СМИ, безусловно, хочу сказать, что такая программа будет. Мы просто-напросто обречены на то, чтобы вот такую программу сделать, для того, чтобы дальше развивать культуру, традиции наших коренных малочисленных народов севера с учетом особенностей их разбросанности. И вот как раз цифровизация — это, я считаю, то благо, которое позволит им вот это географическое проклятие, скажем так, огромной разбросанности по огромной территории, малочисленных совсем народов, да, как правильно и истинно решить. Поэтому, безусловно, это будет. Да. Что касается проектов, связанных с популяризацией вкладов всех народов, которые у нас в Якутии живут, в ее развитии, такие проекты у нас реализуются, причем они реализуются как в видеосвязь-контенте, так, у нас есть несколько таких проектов, связанных как раз с дружбой народов, с теми или иными событиями, которые есть в нашем городе и в нашей республике. И, конечно же, мы здесь очень серьезно занимаемся вопросами издательской. Вот у нас есть серия, которая рассказывает о роли Якутии и ее жителей в развитии, например, всего северо-востока нашей страны. Для многих это удивительно, но весь северо-восток нашей страны, вся Аляска, они освоены из города Якутска. Вот. Мы старше, чем город Иркутск, Чита, там, так далее, я уж не говорю о Хабаровске и так далее. Вот. И, конечно же, вклад и русских казаков, православных священников, якутских охотников, которые были проводниками вот этих всех экспедиций, он, конечно же, в освоении вот всей этой огромной территории огромен.
И есть ряд таких очень тоже хороших проектов, которые мы популяризируем вплоть до Америки, до русской Америки. Потому что это тоже на самом деле тема, которой я лично очень так, глубоко занимаюсь, так, темой вот русской Америки. Потому что это то историческое достояние, которое мы, к сожалению, сегодня постепенно теряем. И вот его обязательно надо сохранить. Потому что там есть уникальные вещи, которые являются на самом деле историческим наследием для всей нашей страны, для всего многонационального народа. Спасибо. Добрый день. Республика Алтай, Борис Алушкин, я председатель регионального отделения Союза журналистов. Во-первых, мы приветствуем подписание соглашения. Во-вторых, благодарим Андрей Савич Борисов, былинные наши эпические произведения, его инсценировку, постановку осуществил. Это огромное. Вот там есть программа, можно в развитии или в дополнение с программой, вот с подписанием соглашения с Союзом журналистов, вообще эпические произведения народов российского государства, его экранизировать, чтобы наши народы и по эту сторону Урала, и по ту сторону Урала хорошо представляли не только путем чтения, но и умозрительно, как новейший канал духовно-нравственного общения. Его можно вашими усилиями возвести, включить или продолжить как программу. Спасибо. Спасибо. Я благодарю вас за теплые слова об Андрее Савиче Борисове, государственном советнике нашей республики. Он очень активно продвигает разные культурные проекты между республиками, регионами нашей страны. И вот и этот проект можно реализовать его экранизацией. Так? И есть у нас другая идея, которую я считаю, что можно как раз с учетом, с помощью вот регионов очень быстро уже реализовать. Она называется культурный трансип. Потому что у нас есть вот трансип железнодорожный, который объединяет всю нашу страну, а надо сделать еще культурный трансип. Например, в рамках как раз Восточного экономического форума следующего года можно было, например, начать от Москвы, запустить, например, поезд дружбы с деятелями культуры, журналистами, артистами, и от Москвы до самого Владивостока вот проехать, останавливаясь в каждом регионе, давая концерты, давая творческие вечера. И я уверен, что это вот для, опять же, сплочения нашей страны, для познания нами же нашей страны дало бы очень и очень много. Поэтому вот такой проект мы хотим инициировать и надеемся на поддержку регионов. Знаете, у нас, кстати, была такая идея, я знаю, что Союз кинематографистов даже частично реализовал, они так далеко не доехали, правда, но вот эта идея взять такой поезд, вагон с журналистами, в том числе и проводить в опорных точках, в городах, а у нас везде есть представительство мероприятий, в том числе и деловые, это, мне кажется, очень хорошая идея. И Картас попросил слово. Юлия Баранова, корреспондент ТАСС, федеральная информационная лента. Когда будет принята стратегия развития Якутии до 2032 года? И каковы будут ее основные ориентиры? Сильно ли поменяется вот от принятой программы, скажем так, добавятся ли какие-то новые стратегии? И будут ли введены какие-то принципиальные, может быть, нововведения? И также, опять-таки, если можно, еще несколько слов об Арктике. Будет ли в этой программе уделено место Арктики? Может быть, небольшое спасибо большое. Спасибо. Стратегия развития республики, она, конечно, будет меняться. Мы ее привязываем к 2032 году, году вхождения Якутии в состав российского государства, 400-летия. Мы намерены до конца года уже основные ориентиры этой стратегии выработать и представить ее уже на публичное обсуждение. В отличие от подходов, которые применялись до этого, мы будем очень активно привлекать к работе над стратегией экспертов, будем привлекать экспертов гражданского общества для того, чтобы стратегия эта была близка и понятна каждому жителю республики. Вот. Еще раз хочу сказать, что вот ее основные моменты будут уже до конца декабря объявлены. Для нас, безусловный приоритет этой стратегии — человек.
еще раз говорю, чтобы человек в Якутии жил богато и счастливо. Вот исходя из этого она и будет формироваться. В том числе с учетом новых подходов к развитию экономики, наряду с развитием традиционных отраслей, мы, конечно же, ставим как приоритет развитие креативной экономики, развитие IT-индустрии, инновационных производств. Я считаю, что у нас в этом направлении все получится. Вот. Что касается Арктики, она, безусловно, получит очень серьезное место, свое достойное место в данной стратегии. Спасибо. Александр Ильин, Сахамедиа. Скажите, пожалуйста, сегодня много уже говорилось про развитие региона. Хотелось бы, может быть, точечно, чем являются вот, на ваш взгляд, драйвером развития региона, какие вот основные такие моменты? Это первый вопрос. И второй, сегодня много говорится по поводу цифровизации развития. Есть такая сейчас технология блокчейн. Видите ли вы в нем какой-то потенциал для развития региона? Если да, то в какой сфере? Спасибо. Спасибо. По основным направлениям. Вот если говорить про экономику, я уже вот вкратце сказал, мы, конечно, понимаем, что основную экономическую составляющую развития Якутии, да и не только Якутии, на самом деле я могу смело сегодня сказать, что это и всей страны, вот, будут нести традиционные отрасли, которые у нас сегодня есть и которые начинают развиваться. Это алмазодобыча, это золотодобыча, угледобыча и вот появившиеся буквально на наших глазах нефтегазодобыча. Вот еще раз говорю, все эти отрасли у нас не регионального, они все всероссийского масштаба. Вот. И эта составляющая, конечно, будет нести как основной становой хребет экономики всей страны. Вместе с тем мы очень серьезный упор сделаем на развитие креативных индустрий, начиная от киноиндустрии, заканчивая развитием туризма. В первую очередь въездного туризма в Республику Саха-Якутия. Потому что, обладая 10% нетронутой природы мира, обладая огромными ресурсами в этом отношении, да, мы сегодня, к сожалению, туризм вообще не развиваем. Он у нас на уровне энтузиазма. Мы системно к этому вопросу уже подходим, учитывая мой опыт руководства городом Якутском, появление наших крупных событийных мероприятий, таких как вот ИСЭФ Туймада, как зима начинается с Якутии, будут и другие мероприятия событийные. Так, и здесь наша задача как раз, чтобы наш бизнес, малый бизнес, средний бизнес в этом вопросе занял такое серьезное подобающее место и обеспечил занятость населения. Вот. Будут развиваться инновационные у нас производства, IT-индустрия, о которой я уже говорил. Здесь, я считаю, еще раз, у нас есть достаточно четкие планы. Вот. Я завтра в Москве уже подпишу ряд документов и внесу в парламент республики кандидатуру на председателя правительства, на заместителя председателя правительства, на ключевых министров, с которыми как раз у нас, вот, в нашей команде есть общее понимание того, как мы должны эту программу реализовать. Уверен, что за следующие 5 лет мы должны, конечно, добиться уже конкретных, существенных результатов, в первую очередь, в улучшении качества жизни в Якутии. И мы этого добьемся. Вот, вкратце так. Что касается блокчейна, эта тема очень такая широкая. Так? Я за то, чтобы бизнес этим занимался. Вот если они видят, вот японцы, например, вот как я с ними разговаривал по дата-центру, они видят перспективы использования вот наших конкурентных преимуществ в виде холода как раз для того, чтобы в этих дата-центрах реализовать какие-то новые механизмы, в том числе механизм блокчейна для работы на азиатских рынках. Да ради бога, пускай работают, лишь бы налоги платили и занятость обеспечили. Так? И все замечательно. Спасибо. Я вам тоже хотел по блокчейну добавить. Вот мы с коллегами были на форуме по цифровой экономике, и там как раз сейчас ведем, после форума, ведем переговоры с компанией IPChain по созданию такого медийного кластера по технологии блокчейн, и там быстро у них запись происходит, знаете, там есть проблемы, бывает до 2 часов проходит вот эта запись по всем ячейкам, в том числе по защите персональных данных и отслеживанию авторства контента и его продажи. Вот сейчас уже у нас прошло там 2 стадии переговоров, я думаю, Союз журналистов будут заключать соглашение, и Союз журналистов будет такой вот точкой для медиа входа в эту систему. Вот там был вопрос. Евгения Теляева, Ставропольский край. Вы сегодня очень много говорили о развитии, конечно, очень хорошо, но у этой медали есть и обратная сторона. Еще и школьная программа, мы знаем, что природа Севера очень ранима. Скажите, насколько актуальна проблема экологического равновесия для региона? Спасибо. Безусловно, вопрос о экологическом равновесии, о сохранении экологии очень важен для нас.
любое вмешательство человека в хрупкую северную природу, оно приводит к отрицательным результатам, особенности активное техногенное воздействие. И, может, коллеги не знают, но первым своим указом после вступления в должность, вот 27 сентября, я подписал указ об экологическом благополучии Республики Саха-Якутия, где достаточно подробно даны поручения в адрес правительства республики, парламента республики, в адрес федеральных органов власти, в адрес недропользователей, в адрес, в том числе и наших общественной палаты, общественников наших, как раз для обеспечения экологического благополучия нашей огромной территории. Пересказывать его не буду, можете ознакомиться, он в открытом доступе есть. Мы, еще раз говорю, считаю это абсолютным приоритетом на своей работе. У меня вопрос к Татьяне Шереметовой, Горьковской информативной Московской области, руководитель. У нас сейчас большое внимание уделяется обратной связи с жителями, и СМИ как раз в этом непростом процессе, скажем, занимает особое место. У нас в это время налажена связь, когда через соцсети мы отслеживаем вопросы наших читателей, в течение 3 часов, например, вопрос решается. У вас, конечно, сложный территориальный, скажем так, вопрос, большая территория, удаленные населенные пункты и жители отдельно, находящиеся иногда поштучно буквально по территории. А как у вас решается вопрос обратной связи с жителями? Ну, коллеги, я хвастаться не буду, да, но у меня моих подписчиков в социальных сетях 80 тысяч. То есть побольше, наверное, 80 тысяч подписчиков у меня. Ну, это все и жители. А кто еще, кроме них, может подписываться на них? А, жителей 1 960 000. Вот, поэтому, вы знаете, что касается обратной связи, у меня все нормально. Я о многих событиях узнаю раньше, чем наши экстренные службы. Вот, о многих вещах я реагирую раньше, чем главы наших муниципальных образований. Вот, и так далее, и так далее. Потому что это на самом деле прекрасный инструментарий, когда у тебя есть прямая связь с населением. У меня и в Инстаграме там 62 тысячи почти подписчиков. Так, и другой вопрос, конечно, что сейчас, раньше, когда я был главой города, мне было проще, все-таки времени, оказывается, было побольше. Я мог там более внимательно считать. Сейчас каждый день приходят сотни сообщений. Я вот как ленту смотрю. И, конечно, а как иначе? Потому что если это доверять другим людям, это ты, значит, свою ответственность перекладываешь на других. Так вот, товарищ Ефимова, Ирина Владиславовна, так, откажется на себя такую ответственность брать на главы республики. У нас в Северной Осетии проживают представители более 100 национальностей, соответственно, есть и якуты, но точную цифру сейчас не назову. И у нас на ГТРК есть такая программа, которая называется «Осетия далекая и близкая», где мы рассказываем о своих земляках, проживающих за пределами республики. Кроме того, есть национально-культурное общество «Наша Осетия», которое встречает более 20 национально-культурных центров разных национальностей. Как в Якутии обстоят дела и с представителями разных национальностей, как они все уживаются, и как средства массовой информации описывают процесс межнациональных отношений. Спасибо. У нас в Якутии осетинская община, кстати, тоже очень такая активная. У нас много осетин, которые на самом деле внесли выдающийся вклад в развитие алмазодобычи, золотой промышленности, оловодобывающей промышленности в республике, в строительстве. Поэтому как раз тема для вашей передачи в Якутии может быть очень хорошо найдена. Вот. Что касается национальной политики внутри республики, у нас на самом деле очень много разных институтов создано. У нас есть специальный республиканский дом дружбы народов, где, на базе которого базируются все национальные диаспоры. У нас их официально зарегистрированных порядка 60, вот, которые действуют на постоянной основе, принимают участие во всех культурных мероприятиях, спортивных мероприятиях, различных вот таких государственных мероприятиях республики, активно взаимодействуют с диаспорами, особенно вот те, где их численность превышает там несколько тысяч человек, так, такие тоже у нас есть и достаточно много. Поэтому мы вот находимся в постоянном таком контакте, раз. Во-вторых, мы все живем в Якутии. Так, еще раз говорю, это самый суровый климат на территории нашей планеты.
Если вы там начнете разниться по национальности, да, вы не выживете. Поэтому вот для Якутии дружба народов – это абсолютно органичное состояние нас. Для нас гораздо вот вообще, как сказать, ну, не подходит, когда люди начинают разниться по своей национальности и так далее, и так далее. Это, для нас это неприемлемо. Для нас главное, чтобы человек был хороший. Здравствуйте. Меня зовут Карина Памгуш, Республика Тыва. Вот наши соседи из Алтайского Республики Алтай озвучивали нам знакомые имена. Андрей Исаевич Борисов и так далее. Я хотела продолжить то же самое, но Республика Саха для нас, он стал родственной республикой, когда Андрей Исаевич Борисов начал снимать фильм по велению Чингисхана, потом название поменялось «Тайна Чингисхана». И мне посчастливилось участвовать в этом международном кинопроекте. И там действительно Андрей Исаевич сплотил всех кочевых народов. И мы очень дружили все, и действительно он приезжал к нам в Туву. У нас снимались очень важные такие сцены фильма. И Николай Алексеевич Лугинов тоже приезжал. И вот в первую очередь им поклониться, через вас передать огромный привет из Республики Тыва. И вот тогда, когда вот общались, меня удивил такой факт. Саха и сахаляне. И когда наши друзья приехали в Туву, им было удивительно, их удивило тот факт, что мы, все тувинцы, говорим на своем родном языке и общаемся между собой только на родном. И вот сейчас хочется спросить, какой процент носителей якутского языка сейчас говорят на своем родном языке? Спасибо. Спасибо. Процентов 85-90, вот по последним данным, это представители якутского народа, которые говорят на своем языке. Александр Сергеевич, мы вот с вами познакомились, я помню, как раз на замечательном празднике ИСА, но накануне, ну и даже вот вместе с этим праздником у вас был один, наверное, из драйверов. Я знаю, что этот форум – это ваша инициатива «Города и люди». И он уже прошел 3 раза. Вот можно поподробнее об этом и какие еще, может быть, такие площадки дискуссионные, рабочие планируются, какие достижения были за эти 3 года сделаны на этой площадке? Форум «Города и люди» у нас проводится раз в 2 года. Мы его как раз проводим вместе с Общественной палатой города Якутска, проводили, надеюсь, будем дальше проводить. Вы знаете, мы когда его задумывали, мы в рамках организации местных властей и объединенных городов, ну, международной организации, задумывали его как место общения, где мы можем города обсудить те или иные проблемы, которые стоят в городском развитии. Оказалось, что эта тема гораздо шире, и вот тема этого форума, который был в этом году, у нас как раз касался коммуникации. Коммуникации не только как вот средства массовой информации, не только как телевидение, радио, интернет, а уже как коммуникации между людьми в городах. Это ведь тоже очень важно. Мы, горожане, на самом деле не умеем общаться между собой. У нас пока еще нет таких, в резко меняющемся мире у нас пока еще не выработаны определенные традиции, определенные правила. И вот как раз мы его очень интересно обсудили, начиная от вопросов формирования единой городской среды, каких-то городских сообществ. В этом году у нас принимало участие, если не ошибаюсь, 18 стран. Мария Николаевна, сколько у нас было? Сколько стран у нас было? 17 стран, десятки регионов страны, сотни участников, в общем, очень такой представительный. Он сегодня постепенно превращается в один из самых представительных форумов вот таких городских, по крайней мере, на территории всей нашей страны. Конечно, мы его будем дальше продолжать. Благодаря нему у нас в Якутске появились замечательные общественные пространства, потому что не в этот, а в прошлый форум как раз был международный воркшоп, где представители 7 стран участвовали в конкурсе на создание бульвара учителей. И вот как раз на основе
идей победителей проект был сделан. И вот как раз 27 сентября я открыл этот бульвар учителя, который многие специалисты российские считают одним из лучших вот как раз для средних городов вообще в стране. Здравствуйте. Слышно меня? Российская газета, Ольга Максимова. Но я все-таки хочу вернуться к экономике, с чего и начали, собственно, к IT-парку. Вот. Как я понимаю, не только у вас он будет создаваться, в Сочи тоже планируют, но у нас тепло. Вот. Поэтому, как известно, айтишники очень многие хотят не просто посидеть за компьютером и что-то сделать, но и выйти, прогуляться, да, ну, понятно мысль. Чем будете привлекать вы? Ну, понятно, что для дата-центров это хорошо, что холодно, а вот для IT-парка это совсем другая история. Может быть, какие-то преференции будут? Расскажите об этом, потому что понятно, что туда пойдут из вашего региона, но все-таки, я думаю, заинтересованы и в том, чтобы из других регионов тоже туда пришли. Расскажите об этом. Спасибо. Конечно же, многие вот так и предполагают, что в Якутии холодно, кто туда поедет, зачем там работать и так далее. Так? Многие, наоборот, считают, что так как у нас очень холодно, зимой ходить особо некуда, да? Вот как раз люди сидят по домам, молодежь сидит по домам, ну и что, и вот как раз что остается делать? Работать на компьютере, вот, ну и заниматься другими полезными и приятными вещами, так, в кругу семьи. Вот. И шутка шуткой, но на самом деле вот и мы с ребятами же очень много общаемся. Вот те же братья Ушницкие, владельцы Майтона, это очень обеспеченные даже по российским меркам люди. Вот. Они все равно штаб-квартиру держат в Якутии. Почему? Потому что они говорят, это наша родина, нам здесь нравится. И самое главное, что город Якутск, он сегодня обладает таким духом, как сказать, креативности. Вы знаете, есть города, в которые приезжаешь, жизнь, она как немножко замерла. Где-то, к сожалению, даже она чувствуется какой-то регресс. А есть города, в которые приезжаешь и чувствуешь, что город живет, он идет вперед, идет вперед, идет. Вот город Якутск вот сегодня, да, это вот такой город. И я уверен, что вот как раз многие ребята, они, которые раньше уехали, приезжают. Многие ребята сейчас приезжают вообще, которые никогда к Якутии отношения не имели. Вот в том же правительстве Якутии у нас будет уже несколько людей, которые будут извне нашей республики, причем занимали они посты, ну, может даже выше, чем они сейчас займут. Но им просто интересно участвовать в реализации проектов мирового масштаба. Вот. Сегодня Якутия одно из очень немногих мест вообще на планете в целом, где можно реально участвовать вот в проектах не страновых, да, а вот именно мирового масштаба. Вот. И поэтому люди к нам будут ехать, даже не сомневайтесь. У кого-то еще вопросы в руке? Не вижу. Вот. Это у нас единственный представитель и председатель Союза еврейской автономной области Наталья Мулье. Я уже представил, поэтому вопрос. Дальше, Здравствуйте, Сергей. Большой привет вам от Биробиджана. Скажите, пожалуйста, отслеживая вашу деятельность, мне очень нравится, как вы работаете и в социальных сетях, действительно очень активно. Это большой пример для дальневосточных губернаторов, ваша активность. И видела недавно фотографию, которая, наверное, запомнилась, она очень теплая, где представлены 4 главы в разное время Республики Саха-Якутия. Расскажите, как удается выстраивать вот эту преемственность, потому что очень часто, когда нас губернаторы назначают, они сначала говорят о том, что до них работа толком не велась, вот они сейчас все сделают. А вы удивительным образом выстраиваете вот эту преемственность, это очень здорово, и это редко встречается, наверное, на территории наших регионов. Спасибо вам. Спасибо. Ну, здесь на самом деле для меня, например, абсолютно понятно. Если ты стреляешь в прошлое, то будущее будет стрелять в тебя. Тут это не мною сказано, но это абсолютно так. Поэтому что толку критиковать своих предшественников, даже если у них были какие-то ошибки? Надо самому что-то сделать такое, чтобы не повторять этих ошибок, учиться на их примерах. Так? Но они же сделали не только ошибки, они сделали очень много хорошего. Любой руководитель всегда он делает и хорошее. Так? И вот это объединяться надо на базе хорошего. На базе плохого объединяться это ни к чему хорошему не приводит. На критике, там, на каких-то поисках ошибок, ну, найдешь один раз, ну, что-то сделаешь там, да, вот плохо что-то сделали, ну, а дальше что? Придет, после тебя же тоже люди будут работать, так, и скажут, а он тоже ничего не сделал, вот у него тоже там было все так.
И вот в республике мы, несмотря на все сложности, мы вот умеем находить этот такой консенсус. И вот пример 4 руководителей нашей республики, это мы как раз открыли бульвар Учителя, все 4, так, и посадили там деревья. Вот. И вот после этого мы как раз снялись. Это, по-моему, очень замечательно. Спасибо за вашу мудрость. Спасибо. Александр Сергеевич, кстати, вот вы несколько раз сказали, что завтра вы подпишете документы, и у вас будет новая команда. А какие критерии главные были у вас для формирования этой новой команды? Тем более вы возглавляли, собственно, город, и вот этот форум города и люди, который стал драйвером, теперь вы возглавляете республику. Вот какие главные критерии? Профессионализм, компетентность и порядочность. Больше у меня других критериев нет. А еще вопросы есть, коллеги? Александр Сергеевич, спасибо вам большое. Спасибо.